Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Легко ли сейчас найти работу? Какие тенденции преобладают на рынке труда и какие специальности наиболее востребованы? Поговорим сегодня об этом и не только с гостьей нашей студии Еленой Калашниковой. Это председатель Государственного комитета Республики Саха-Якутия по занятости населения. Елена Виссарионовна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, давайте в начале нашей беседы поговорим о том, какая в целом сейчас обстоит ситуация на рынке труда в нашей республике. Да, действительно, в начале 2021 года и весь 2020 год у нас достаточно напряженная ситуация на рынке труда фиксировалась. Но, тем не менее, сегодня я со всей ответственностью могу заявить, что ситуация и все показатели, характеризующие ее, у нас стабилизировались. Мы все знаем, что в прошлом году президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным было дано поручение о восстановлении рынка труда в целом по Российской Федерации до допандемических значений. На сегодняшний день, по данным Сахастата, мы практически все эти показатели допандемические достигли. Мы восстановили численность занятого населения в республике до 466 тысяч. Мы снизили уровень общей безработицы до 6,5. Этот показатель на сегодняшний день даже ниже, чем был в 2019 году. Кроме этого, численность безработных граждан, которые у нас состоят на учете, также снизилась на 18 991 человек по сравнению с началом года. Это достаточно неплохие показатели. Соответственно, и коэффициент напряженности на рынке труда у нас также снизился. На сегодняшний день работодателями предлагается свыше 12 тысяч открытых вакансий. То есть работа у нас в Якутии есть, и работодатели ищут своих соискателей для того, чтобы принимать в разные отрасли экономики. Коэффициент напряженности в начале года у нас было 3,7 безработных на одну вакансию. На сегодняшний день практически один безработный на одну вакансию, 1,2. Поэтому мы поручение президента Российской Федерации в Якутии выполнили. Но раз уж мы затронули тему пандемии, расскажите, пожалуйста, как пандемия вообще повлияла на рынок труда? Серьезно повлияла пандемия на рынок труда не только республики, но и страны и мира в целом. Мы ежегодно проводим исследования и составляем среднестатистический портрет безработного гражданина по нашему региону. И если в прошлом году этот портрет характеризовался, что это был мужчина в возрасте от 30 до 49 лет, который проживал в сельской местности и не имел профессионального образования, и, соответственно, не имел шансов трудоустроиться, то в текущем году наши показатели кардинально изменили этот портрет. На сегодняшний день это женщина, которая проживает в городе, имеет детей, не имеет профессионального образования в такой же возрастной категории от 30 до 49 лет. Эксперты, анализирующие рынок труда, полагают, что это связано прежде всего с тем, что наиболее пострадали в пандемию отрасли с чисто женскими профессиями. Это сфера услуг и сфера торговли. Это один момент. И второй момент, все-таки очень много повлияло на рынок труда и перевод образовательных организаций на удаленную форму обучения. И, соответственно, мамы стали больше уделять внимание своим детям, заниматься с ними, сидеть дома, в том числе, может быть, и это также повлияло на портрет безработного в нашей республике. А расскажите поподробнее, на какие отрасли более всего повлияла пандемия? Прежде всего, наибольшая численность безработных, как я уже отметила, возрастная категория от 30 до 49 лет. Это 65% от общего числа безработных граждан, состоящих на регистрационном учете. По половому признаку, как я также уже отметила, преобладают женщины, 51,5% от всех состоящих на учете у нас женщины. И, к сожалению, наблюдается рост числа данной категории граждан. И вследствие урбанизации у нас также переходит переток рабочей силы из села в город, и, соответственно, количество безработных в городах у нас также увеличивается. Несмотря на положительную динамику, все-таки уровень общей безработицы на селе также высок. Что касается отраслей, я отметила уже, это сфера услуг, это сфера торговли, сфера общепита. Несмотря на ограничительные меры, несмотря на меры поддержки, которые были оказаны со стороны правительства Российской Федерации, со стороны правительства республики, тем не менее сокращение
численности работающих здесь фиксируется. Но надо отметить, что у нас в республике ни в прошлом году, ни в текущем году не было ни одного случая массового увольнения работников. Все-таки наши работодатели достаточно социально ответственные и приняли все необходимые меры для того, чтобы свою штатную численность сохранить, максимально сохранить. Ну и, как я уже сказала, более того, имеется 12 тысяч открытых вакансий. То есть у нас после пандемии экономика полностью восстановилась, и на свои производственные мощности вышли все крупные работодатели, поэтому, в принципе, говорят, что какая-то отрасль пострадала наиболее и где-то зафиксирована стагнация, такого отметить нельзя. Сейчас в нашу жизнь очень активно внедряются QR-коды о вакцинации. Как вы думаете, насколько сильно введение этих самых QR-кодов может повлиять на рынок труда? Но прежде всего, безусловно, многие работодатели, особенно крупные работодатели, как я уже сказала, они несут огромную ответственность за жизнь и здоровье своих работников. В своих требованиях к соискателям они выставляют обязательную сертификацию прививки. И это совершенно верное требование. Сами понимаете, что, например, в вахтовый поселок любая инфекция может вызвать вспышку заболевания и, соответственно, привести к необратимым последствиям, в том числе и по ковиду. Поэтому я призываю всех граждан, в том числе состоящих на учете, обязательно привиться, обязательно подумать о своем здоровье, для того, чтобы отсутствие прививки не стало препятствием для трудоустройства, в том числе на хорошую, высокооплачиваемую работу. А расскажите, пожалуйста, какие меры приняты для содействия занятости якутян и поддержки безработных? Как я уже отметила, у нас было поручение к 4-му кварталу 2021 года полностью восстановить численность занятого населения во всех отраслях экономики. В связи с этим было разработано распоряжение правительства республики с комплексом мер по восстановлению численности занятых и восстановлению рынка труда. Прежде всего, большим вкладом в данном направлении мы видим реализацию национального проекта «Демография». 57% не имели, 62% в прошлом году из всех состоящих на учете граждан не имели профессионального образования. В этом году этот процент снизился до 57%. При нашем целевом показателе в 1091 человек на наш портал «Работа в России» якутянами было подано свыше 6 тысяч заявок на профессиональное обучение, дополнительное профессиональное образование 5 разных категорий граждан. Это женщины, состоящие в трудовых отношениях и воспитывающие детей в возрасте до 3 лет. Это женщины, которые воспитывают детей в возрасте до 6 лет. Это граждане свыше 50 лет предпенсионного возраста. Это безработные и незанятые граждане. В настоящее время порядка 900 человек у нас уже приступили к обучению. 450 человек уже нашли новую работу с новыми компетенциями. 75% от всех приступивших к обучению. Показатель достаточно неплохой, но мы надеемся, что все граждане, которые не успели в этом году, я говорю, у нас более 6 тысяч заявок, мы обязательно это мероприятие будем продолжать на следующий год. Кроме этого, мы продолжаем обучение в рамках нашей государственной программы содействия занятости и в рамках межведомственного взаимодействия с Министерством труда и социального развития республики в рамках социального контракта. Если суммировать в целом, то в течение года, год еще не закончился, но тем не менее, по предварительным данным, более 2000 жителей республики у нас получили дополнительное профессиональное образование. И надеюсь, что все из них к концу года найдут новую работу. А какие профессии сейчас наиболее востребованы? И, возможно, есть какие-то отрасли, где есть нехватка кадров? Безусловно, самая динамично развивающая отрасль нашей республики – это промышленность. И там достаточно большое количество вакансий с высокой заработной платой до 230 тысяч рублей по некоторым вакансиям. И именно в этих целях у нас уже с 2017 года реализуется проект «Местные кадры в промышленность». По итогам 9 месяцев 8800 якутян нашли свое место работы именно в промышленной отрасли. Поэтому мы надеемся, что к концу года, последний квартал, в том числе по всем улусам республики мы собираем людей. В этом году якутяне поехали на Кавыктинское месторождение в Иркутскую область, потому что в прошлом году они достаточно хорошо себя зарекомендовали на Чиндинском месторождении. Поэтому со всеми недропользователями у нас заключены соглашения
активно принимают наших граждан, и молодые люди достаточно хорошо себе работают, хорошие отзывы от работодателей. Но сейчас в наше время все более актуальным становится уход на, так скажем, удаленку. Повлиял ли этот фактор на выбор работы? Да, действительно, в целом рынок труда у нас меняется. Как вы знаете, уже принят ряд нормативных актов на федеральном уровне. Это и переход на электронную трудовую книжку, это возможность подписывать трудовой договор в электронном виде. Буквально недавно президентом страны такое решение подписано. Соответственно, это облегчает многим жителям нашей страны найти работу, в том числе за пределами региона, найти работу по душе, не выходя из дома на удаленной работе. Государственный комитет занятости мониторит количество граждан, которые у нас находятся на удаленной работе. Если в прошлом году было до 17-18% от всех граждан, от численности предприятий и организаций, то в текущем году в связи с тем, что мы все-таки уже практически сформировали коллективный иммунитет, многие работодатели принимают решение о том, что люди выходят уже очно с сертификатами о прививках, этот процент снизился до 10%. То есть 10% якутян у нас работают сегодня удаленно. Но тем не менее, это будущее, от этого никак нельзя это отметать. Очень много профессий появилось новых. Это связано с продвижением товаров и услуг в интернете. Многие крупные компании начали работу именно в сети интернет. Соответственно, маркетологи, интернет-маркетологи сейчас востребованы. Такие профессии новые появились. А как модернизируются службы занятости в создавшихся условиях? В рамках федеральной программы содействия занятости национального проекта «Демография» с текущего года мы участвуем в этих мероприятиях. Мероприятие действительно важное и нужное. Как вы знаете, в текущем году Государственной службе занятости исполнилось 30 лет. И, естественно, мы должны быть в тренде, идти в ногу со временем. И в Якутии у нас по плану стояла модернизация одного центра занятости, но мы этот план перевыполнили. 2 центра занятости предварительно 23 декабря откроют свои двери в обновленном формате. Это Нерюнгринский центр, филиал Центра занятости населения и филиал в Чурапче. Но кроме того, что мы сделали капитальный ремонт полностью по брендбуку федеральному, вся цветовая гамма подобрана, обновлена форма работы сотрудников службы занятости. Но это не главное. Главное в другом. Модернизация предполагает совершенно новый формат работы. И я надеюсь, что граждане будут довольны, потому что мы уже внедряем в этих флагманских центрах принципы бережливого производства, для того, чтобы гражданам было удобно общаться с нами, для того, чтобы сервис был востребованным, для того, чтобы была клиентоцентричность, клиентоориентированность, человек во главе угла у нас, и его жизненные ситуации, безусловно, будут рассматриваться персонифицированно, подход будет адресным. Поэтому я надеюсь, что модернизация службы занятости у нас в следующем году продолжится. Мы все центры занятости под новый формат работы переведем. И это будет удобно прежде всего жителям нашей республики. Ну и в завершение нашей беседы, что вы можете подсказать и посоветовать людям, которые сейчас ищут работу? Я хочу сказать, что самое главное, нужно не опускать руки. С прошлого года, нет худа без добра, да, в период пандемии вся работа службы занятости была переведена на единый федеральный портал «Работа в России». Труд всем. Полностью все вакансии, все работодатели республики размещают все свои данные в этом портале. Не выходя из дома, каждый из нас может через любое интернет-устройство зайти туда, посмотреть, подать свое резюме, соответственно, пройти собеседование в онлайн-формате с любым работодателем. И, как я уже сказала, все работодатели ищут своих работников тоже посредством этого портала. В том числе работодатели, которые находятся за пределами нашего региона. Работодатели всей страны увидят ваши достижения, ваши пожелания в будущей работе. Если нет возможности воспользоваться услугами интернет-сервисов, в любом случае центры занятости во всех улусах, районах республики готовы оказать любую помощь в содействии поиске работы, прохождении профессионального обучения, в организации самозанятости граждан и любые государственные услуги в сфере занятости. Мы ждем всех.
Спасибо вам большое, Елена Виссарионовна, что пришли и ответили на наши вопросы. Спасибо, всего доброго. Ну а я напомню, что вы смотрели актуальное интервью, и сегодня мы разговаривали с Еленой Калашниковой. Это председатель Государственного комитета Республики Саха-Якутия по занятости населения. И говорили мы сегодня о ситуации на рынке труда. Всего доброго и до новых встреч в эфире.